И всем привет, ребят, с вами Миша Дубро, и мы сегодня будем повторять звуки вот из Чикила. Вот давайте начинать. Мы необычно будем делать. Мы будем по рулетке. Ладно, давайте. И что нам первым попадется? Гитара. Заходим в Чикинград. Вы, наверное, не знаете, какая... Ну, можете не знать. Подождите. Повторил или нет? Если повторил, поставьте просто один лайк. Один лайк. Ладно. Давайте уже другое. Сейчас, подождите. Я введу уже другую ее анимацию. Или как-то, ладно. Другой звук. Коктейль болота. И как я должен это сделать? Чтобы вы знали, как коктейль болота. Ну, я думаю, не получилось. Очень сложно. Это было очень сложно. Ладно. Так. Сейчас что попадется? Надеюсь, не яйцо. Гитара. Это было. О, оружие. Это уже получше. Ну, обычное оружие. А если что оружие, то вот такие. Кстати. Ладно, я не знаю, вы оцените. Комментарии были бы так. И теперь я хочу, чтобы мне зомби попался. Я знаю, как зомби. Шаги! Давайте послушаем. Подождите. Похоже? Или нет? Ладно. Ой. И что нам попадется? Снайперка, блин. Ладно, у меня снайперок тут полно, даже не знаю какую. Ладно, давайте мою любимую. Короче, переходим к другому раунду.
Гитара была. Снайперка. Сейчас будет лазерка. Чуть не вышел, блин. Ой, ребята, я уже случайно нажал крутить. Ладно. И что нам попадется? Гитара, блин. Надеюсь, не яйца. Снайперка была. Оружие. А, стой. Где? Оружие, конечно, у нас было, но у нас будут уже другие. Короче, вот так вот это. Так, давайте. Оружие. Яйца. Дать. Я не знаю, я звука почему-то. Я опять случайно нажал сразу скин на рулетку. На рулетку, то есть. Зомби! Обожаю. У нас у меня есть все бобы. Все при все. Хова. Давай. Так, что-то новое. Конечно, у нас обычный танк. Ну, кстати, чего за звук? А вы ждали? А вы ждали? Так. Что нам еще не попадалось? Машина и самолет. Так, только сейчас было. Дымовая завеса. Слово дым. Ладно. Дымовая завеса. А это как? А какая нравится бомба
в этой игре, если вы играете, где дымовая завеса? Всегда, когда вот хочешь кого-то затроллить, и если бир, то ты такой кидаешь дымовую завесу и потом пью. Ладно. Самолет, давай попадись. Оружие было. О, самолет, как и говорил. Так. Ладно, самолет. Так, какой бы выбрать? Мне, конечно, не все самолеты. Да пофиг. Вот этот. Ну как? Давайте. И гитары. Боже. Так было. Зомби было. Короче, пройдем через 500 детства, нам попалась машина. Ладно, кто смотрел это видео, всем пока. Bring that ass back like a boom, boom.